Прошлой ночью, ровно в 3 часа 12 минут, я услышала стук в входную дверь. Но дело в том, я живу совсем одна. Сначала я подумала, что это просто сон, но стук повторился громче. Я посмотрела в глазок, никого. А потом увидела тень, скользнувшую по коридору. Посмотрела снова, ничего. Я заперла все двери, кроме задней. Через несколько секунд я услышала дыхание у себя за спиной, и голос прошептал: «Не стоит игнорировать гостя». Я обернулась, никого. Но моя спальня, дверь медленно закрывалась сама по себе.